Почему у меня так мало просмотров? Почему мой канал никто не смотрит? Я ведь стараюсь, снимаю видео. Привет, друзья! Многие сталкивались и сталкиваются с такой проблемой, что мало просмотров. И потому сегодня я собрал 10 причин, по которым не смотрят ваши ролики и не набирают просмотров. Итак, поехали. Первая причина. Это, естественно, качество звука. Многие блогеры этим грешат, и у них плохое получается качество звука. То ли слишком тихо, то ли посторонние шумы. А если у вас качество звука плохое, то, несмотря на то, что у вас будет хорошее видео, но звук будет плохой, ваши видео смотреть не будут. Они будут переходить на другие ролики похожей тематики. И потому советую вам купить микрофон. Обычный петличный микрофон. Он недорого стоит, в среднем он стоит $10 плюс-минус. Но когда он у вас будет, у вас тогда будет качественный звук. Если у вас пока нету микрофона, но видео хотите снимать, делайте это через диктофон. Слова снимайте на диктофон, а потом видео соединяете со словами через видеоредактор, и у вас получается красивый, качественный звук. Вторая причина. Это некачественное видео. То ли они слишком темные, маленькое разрешение у него. То, естественно, люди будут тоже с него уходить и смотреть не будут. Элементарный совет, чтобы было видео хорошее. Во-первых, это качественный свет. Если у вас даже нет кольцевой лампы, сойдет обыкновенный дневной свет. Ну, если есть кольцевая лампа, то, естественно, можно пользоваться кольцевой лампой, чтобы была красивая картинка. Ну, естественно, возможно, камера. Может, у вас слабая камера. Чем лучше камера в телефоне или отдельная камера, тем, естественно, будет качественное ваше видео. Третья причина. Непрезентабельное превью. Когда потенциальный зритель ищет вашу тему, ему тоже показывается ваше видео в поиске. Но если там непрезентабельная картинка, он по нее просто не перейдет. Даже если у вас видео будет супер крутое. Люди в первую очередь обращают внимание визуально. Картинка красивая, переходит. Некрасивая, он просто на нее не перейдет. Показы были, но никто ваше видео не посмотрел. Многие вообще не ставят картинки никакие. Не получается оно однообразное. Даже смотришь, любой канал заходишь. Например, да, формат «говорящая голова». Картинок нету, и на каждом видео тот же самый стоп-кадр этого блогера. И в первое впечатление складывается, что видео одно и то же. Хотя видео, возможно, могут быть разные. И потому всегда нужно делать картинки или удачный стоп-кадр. Не обязательно быть супер дизайнером. Понятно, не все мы дизайнеры. Но нужно хотя бы делать так, чтобы было понятно с картинки, о чем ваше видео. Крупные элементы делаете. И по возможности, если это возможно, лучше ничего там не писать на самой картинке. Постараться сделать так, чтобы визуально было понятно, что в этом видео. Ну, естественно, это зависит от тематики. Четвертое. В видео нету фактажа, много философии. Когда блогер начинает рассказывать, он рассказывает совсем не то, что хотел услышать зритель. Да, например, называется видео «Как я поймал там 2-метровую щуку». И многие хотят посмотреть, зрители, как же он поймал, что это за щука. И включает это видео, а там блогер 5 минут рассказывает о себе, потом 10 минут едет на рыбалку, собирает снасти, и только потом переходит к самой сути видео, где он поймал щуку. Естественно, видео не будут досматривать до конца и переходить на другое видео. Пятая причина. Длинные вступления. Многие вставляют длинные интро по 10-15 секунд. Вначале много рассказывать о себе, вместо того, чтобы перейти к самой сути видео. Из-за этого тоже ваши видео теряют просмотры. Шестое. Это неинтересная тема. Если это вам интересно, то это не означает, что это будет интересно вашим зрителям. Всегда подстраивайтесь под зрителя. Смотрите тренды, делайте конкурентный анализ и смотрите, что делают ваши конкуренты, какие видео они публикуют. Понятно, есть ниши, если взять развлекательные ниши, да, то, естественно, у них природный прирост будет намного больше, потому что люди приходят в YouTube отдохнуть. Но, понятно, есть много образовательного контента и другого контента. Он тоже полезен, но в каждой нише есть определенное количество зрителей. Тоже на это нужно обращать внимание. Седьмая причина – это нерегулярность загрузки ваших видео. Вы загрузили сегодня видео, следующее видео через 2 недели загрузили, третье через месяц загрузили, и потом говорите, где же мои просмотры. Естественно, если нет регулярности видео, то алгоритмы YouTube просто не продвигают ваши видео, потому что вы нерегулярно публикуете. Самый оптимальный интервал публикаций – это 2-3 видео в неделю. Ну, минимум 1 видео в неделю. И стараться по этому графику и публиковать. Только у вас будут большие перерывы, вы сразу выпадаете с алгоритмов YouTube. И ваше видео меньше продвигается YouTube, естественно, меньше просмотров. 8-я причина. Это фактор обнаружения. Ваши видео просто не находят. По одной простой причине, что у вас неправильное название, описание, теги. Когда любой человек заходит на YouTube, он в первую очередь ищет в поисковике то, что ему нужно. И если у вас название не совпадает
с его запросом, то, естественно, ваше видео YouTube ему не покажет, и человек не будет смотреть это видео. Опять же, чтобы это делать, смотрите, делайте конкурентный анализ и смотрите на ваших конкурентов, как они называют свои видео. И уже поэтому ориентируйтесь. Также, если у вас есть VidIQ, можете пользоваться VidIQ или Google трендами, чтобы понимать, какое название ищут ваши потенциальные зрители. Девятая причина. Слишком длинные видео. Бывает видео и по полчаса, и по часу, и бывает по полтора, по 2 часа. Конечно, вы хотите, чтобы выложить все, что вы знаете, но это можно просто делить ваши видео. Сделайте серийность видео. Большую берете тему, которую вы можете выложить за 1,5-2 часа, делите ее на серии, и у вас получаются короткие видео по 3, по 5, по 7 минут. И получается серийность. Если видео интересно, он посмотрел человек одну серию вашего видео, естественно, он захочет и будет ждать, когда будет следующая серия. Понятно, что длительность видео зависит от тематики. Если, например, я создал видео, как написать сообщение в Фейсбуке, и оно у меня будет 20 минут идти, то, естественно, когда человек будет по этому запросу искать, как написать сообщение в Фейсбуке, и ему попадется, например, 2 видео, одно видео мое на 20 минут, а другое видео на 2 минуты. Естественно, он перейдет на видео на 2 минуты. Потому что сообщение 20 минут писать, ну это нонсенс. Или наоборот, блогер делает презентацию там какой-то видеокамеры, да, или устройства какого-то, рассказывает, как оно работает. То, естественно, если это видео будет 1-2 минуты, такое видео тоже смотреть не будут. Потому что невозможно рассказать за 1-2 минуты устройство видеокамеры, например. И последняя причина, это то, у вас молодой канал. Когда человек только открывает канал, YouTube сразу не будет его продвигать. А вы все знаете, что YouTube это международный бизнес, и ему нужны те блогеры, на которых он может заработать денег. И когда человек начинает канал, YouTube присматривается к нему, что он публикует, как он публикует, какая периодичность публикаций. И если человек вызывает доверие, то со временем, через 2, 3, 5, 6 месяцев, YouTube начинает продвигать его видео. А у нас привыкли все делать быстро. Вот снял видео уже, где мои просмотры, почему YouTube меня не продвигает. Да не будет он продвигать ваши видео на самом начальном этапе. И потому многие блогеры в течение месяца бросают навсегда вести свой канал. А на YouTube нужно работать. Итак, мы рассмотрели 10 причин. Я более чем уверен, что если вы будете следовать этим причинам и исправлять их, то ваш канал обязательно достигнет успеха. Если у вас будут какие-то проблемы с каналом, или нужно продвижение канала, или по выплатам что-то не получается, можете писать мне в Telegram, у меня ссылка в описании в Телеграме, пишите в Telegram и будем смотреть, что у вас за причина. А также я провожу бесплатный вебинар по функциям YouTube еженедельно. Тоже пишите мне в Telegram, что хочу попасть на вебинар, и я напишу дату ближайшего вебинара. Он абсолютно бесплатный, но вы будете знать все функции YouTube. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Всем пока. До новых встреч.